Итак, на ремонте у нас ВАЗ-2106, двигатель ВАЗ-21011, объем 1300, если верить этой табличке, сделанный в СССР. Снаружи все красиво, но двигатель, сами вы слышали, какой-то посторонний шум идет, что-то там клацает. Значит, владелец сказал, компрессия во всех 9, дымит, масло расходует и какой-то вот один из цилиндров не работает. Сказал, что хотите, то и делайте. Ну, в общем, хочу, чтобы идеально двигатель работал. Для начала посмотрим, снимем крышку распредвала, посмотрим состояние рокеров, распредвала. Ну, а перед Он купил их, рокера, багажники. Вот такие запчасти владелец у нас купил. Сейчас мы еще для себя посмотрим компрессию. Ну, правда, дело в том, что если машина много масла расходует, то компрессия тут будет, может, 11 и даже 12. Компрессометр это уже такой устарелый прибор. Если машина карбюраторная, лучше пневмотестером пользоваться. Он как бы масло все со стенок стрин разгоняет и показывает уже утечки. Но в то же время, опять же, мы поршень выставляем вверх, и когда мы проверяем тестером утечек, то мы цилиндры как бы не особо можем определить. Тестер утечек, он больше проверяет клапана на герметичность. А чтобы проверить цилиндры, это там нужно постепенно поршень опускать вниз, смотреть на эту стрелочку, но удержать при 6 атмосферах поршень невозможно. Ключ все время срывается. Перед тем, как разбирать двигатель, замерим компрессию. Здесь электронное зажигание стоит. Снял с него разъем, чтобы не повредить. Потом в конце покажу состояние свечей. Хоть они и новые, недавно вкручены, но уже по ним кое-что видно. Нажимаем на сцепление, на газ, крутим. Еле-еле 9. Уже сапун выведенный не на корпус воздушного фильтра, а вот внизу. Таким вот образом. Уже двигатель душится картерными газами. Тоже почти 9. Ну, конечно, я чуть-чуть больше времени даю на прокрутку. Там, типа 5 качков, и уже можно смотреть. Одинаково. Газ обязательно нужно нажимать при замере компрессии, чтобы воздуху было откуда появиться. Если газ не давать, то перекрытые заслонки воздух не подается, и замер компрессии происходит неправильно. На инжекторных, на всех надо открывать заслонку. Газ на всю, крутим. Так, ну а здесь 11 в четвертом цилиндре. Смотрим свечи. Слева от меня первая свеча зажигания. По нагару карбюратор работает хорошо, но вся резьба в масле. Это вроде говорит о том, что сальники не держат сальники клапанов, маслосъемные колпачки. Вторая свеча зажигания. Здесь резьба сухая, нагар хороший, рабочий. Третья свеча то же самое. И четвертая свеча. Здесь видно по нагару что-то не так. Видимо, в этом цилиндре, в четвертом, самый большой идет расход масла. И судя по компрессии 9,9,9,11, можно сказать о том, что в этом цилиндре компрессия масляная. И она именно из-за поршневой. Здесь резьба чуть-чуть в масле, а вот этот нагар это не смесь богатая. Здесь один карбюратор, он готовит одинаково смесь на все 4 свечи. Здесь именно масло в четвертом цилиндре. Картина маслом, как в фильме «Ликвидация». Давид Маркович. Ой-ой-ой. Кусок солидола. Аквариум на всю ночь будет работать, наверное, с деталаном. Так, этот пластиковый нивовский успокоитель стоит.
Карбюратор у нас с 8. По блоку цилиндров видно какой-то потек такой жирный, огромный. Может заглушка, может с натяжителя цепи там. Какая-то лужа там стояла. Подушку тут Опасная очень. Какие-то вот эти пищевые, тоненькие. Они раньше прозрачные были. Так, это у нас фильтр таким образом идет. На вентиляция задроссельного пространства устроена. Будем делать все как положено, как по заводу. Головку блока цилиндра сняли. Значит, поршни здесь, так как блок 1300/011 на 79. И вроде бы как поршни стандартные. Ударчик большой, небольшой был ударов клапанов поршней. Сейчас посмотрим. Проверяем. Износ. Стандарт. Столько лет. Видно? Да. 4 или 5 соток. 5 соток. Тут что-то в плюсе единичка. Ну, в этом положении износа нет. У нас получается эллипс 5-6 соток на третьем и на втором цилиндре. Вот так выглядит головка блока внутри, как кусок мазуты. Цепь была растянута очень сильно, возможно еще и родная, потому что такого натяжителя мы давно не видели. Тут как бы уже есть один удлинитель. Вот это ставится с корпуса воздушного фильтра, кажется, ну втулочка вот эта. А здесь еще один удлинитель. И скорее всего звездочки и цепь. Ну цепь то понятно, что под замену. Но вот такой вот колхоз приводит к тому, что цепь растянута, и она изнашивает сами звездочки. Натяжитель такой вот, типа Нивовский я его называю. Так, здесь еще показывал лужа какая-то была на блоке снизу. И вот интересно посмотреть в выпуск. Что-то отсюда капало. И вот внутри как дорожка такая вымытая. А, вот она, вот выпуск. Здесь нигде такого нет. Только на одном первом цилиндре выпуск. Но отсюда же обычно же выходит у нас. Ничего не заходит. Но тем не менее вот такое странное явление. На четвертом 10 соток. Вверху. На этом где-то 8. Вот, больше всего на первом. В этом положении выработки нет. Давайте четвертый еще. Четвертый посмотрим. Ноль. Во всех четырех, вот в таком положении, во всех 4 цилиндрах 0 показывает. Только нет. Сейчас будем снимать картер. Значит, с одной стороны
блока я показывал в самом начале какой-то потек, думал, что заглушка, но заглушка у нас вот, а потек идет сверху откуда-то. Возможно и правда с натяжителя цепи, так как это масло, вот этот весь бок. Так, дальше идем. Присутствует люфт небольшой. Дальше по сцеплению еще не откручивали маховик. Значит, венец с одной стороны. Да, перевернем, скорее всего, на ту сторону. Я там смотрю, стартер новенький был куплен и установлен. Снимай поддон. Вон, глянь, сколько этого бобита влезет. Алюминий. Мгм. Вот он весь так называемый бобит. Стали алюминиевый. Ну, раньше его бобит называли старики. Бобитовый сплав. Бобит это вот на моем москвиче, эти вкладыши бобитовые Да. заливают. Здесь, если скажешь, да, поправят на стали алюминий. Вот этому расстоянию, вот тут резьба, регулировочные болты, оно здесь очень большое, можно судить о том, что седла клапанов не проваленные, их менять не надо. А вот если этот шестигранник на 13 подходит очень близко, так что уже ключ сюда не засунешь, и резьба практически вся скрыта, это тоже косвенно говорит о том, что уже седла очень сильно изношены, и их нужно менять или торцевать пятку клапана. Так, клапана я вытягивал. Здесь они еще, наверное, вазовские. Магнитится только стержень, головка клапана, тарелка не магнитится. Клапана, значит, видно вот эту вот шубу, так называемую. Пропускали уже сальники, и в картерных газах тоже большое содержание масла было, и оно таким вот образом отлаживается на клапанах. Износ клапанов бывает по низу и по стержню. Здесь в основном износ по стержню, не держат сальники. Тут такая пятнистая поверхность с такими вот рисками. Если их оставить, новый сальник очень быстро тоже износится. Так, по впуску понятно, по выпуску. По выпуску не только стержень изношен, но еще и пятка клапана. Ну, пятку клапана как бы можно торцануть, ничего страшного не будет. Там она где-то на миллиметр. И у нас идет закалка ТВЧ. Вот до сюда где-то. Ну, 1 миллиметр от торца клапана идет закалка. Но здесь еще также изношена сама тарелка. То есть не тарелка, а вот этот стержень. Даже на глаз видно, докуда ходил клапан во втулке. И вот ноготь проваливается. Клапана под замену, и втулки тоже. Втулки болтаются. Вот для примера сальники клапанов, которые здесь стояли, отверстия в них, и новый сальничек. Так, ну и также упругости никакой нет, так называемая дубовая уже, деревянная стали. Тут порядке. Выработка. Да, ступень большая, Купились. а этот Болтается. шлицевая, да, разболтана. Убирай. Точить надо. Само ферридо еще в нормальном состоянии, но, Да, это точить надо. но изношено. Болтается шлицевая. Так, по
по маховику фрезеруется это все. И будет он как новенький у нас. Ну, внутри ожидаемый кусок грязи по стенкам. Деталан будет всю ночь у нас откисать, отмывать все. А заглушки, смотрю, или заглушка новая. А, еще перед ремонтом владелец поменял масло, фильтр. Что он просил оставить, да, Серега? Да, Просил масло старое оставить. да. Ну, оно тут как бы за один день уже, вот это вот масло, оно станет новое старым. Да, что-то здесь сделали с валом, а заглушечки новые стоят. Да, с точками. Герметиком, видишь, помазано. Вот покажи. А эти еще не смотрели, да, Серега? Выработки там внутри. Износ как поверхности, так и внутри шлицевая. Потом вот. Маслопара тоже вот до половины, даже больше изношена. Вот эта вот верхняя часть. Потом вот много тут еще меньше. изнашивается. Мы не выбьем. Ага. А его выкидывать, да, маслонасос. Стук, возможно, был и из-за укладышей. Что-то здесь. Давай прокрутим вал, посмотрим на те заглушки. Цепь не даст. А, звездочка, ну вытяни звездочку, от руки идет. Звездочку вытяни. И этот болтался у нас. Негожий, острый. А, из-за цепь, они у нас в другую сторону повыгибались. Эти вот сами кончики. Я шпонку сбил. Вот он, самый красивый. Все, Не согнутый. видели? Не. Заглушки везде новенькие стоят. Что-то с ним делалось. Чуть есть. Не очень. Ну, полукольца на месте. Так, интересно, какие здесь размер вкладышей. И как они разобрали блок цилиндров. Коренные у нас получается 0,25. Вот плохие самые. Вот самый такой потертый. Ну, 25. Скажи. Саша. Вот погружаться. Серега будет рыбу сейчас ловить в аквариуме. Так, по шатунам. Шатун 0,5. Значит, шлифованный будет 0,75. Ну, мы еще замер сделаем, но красиво коленвал недавно снимался, что-то с ним делать. Теперь по расходу масла. Кольца не залегшие. Вот обычно вот сюда смотрю и наоборот. Если с двух сторон вроде черное, то вроде бы как шатун считается более-менее ровный. Конечно, еще может полукольца изношены быть. Тогда во всех 4 поршнях будет с одной стороны черная, с одной лысая, белая. Так, 4. Вот он, 4. Тут есть отметинка. Цифры 4 стоят. Вот с одной стороны лысая, вот эта поверхность почищена, с одной стороны черная. И у нас в 4 цилиндре больше всего компрессия была. Я еще говорил, скорее всего, здесь больше всего расход масла. Надо вот этот шатун 4 детально изучить. Возможно, он и причина износа. Гнутый шатун, кольца работают неправильно. Так, ну а сейчас мы этот кусок грязи погружаем в аквариум на ночь. Температура там уже у нас 65 градусов нагрелась. И завтра все это достаем и детально уже осматриваем после того, как все будет. Рабочий день подошел к концу. Значит, делаем так, чтобы вот в 5 часов
все прекратить, разобрать и погрузить в аквариум. Как раз вот уже я его включил. Сейчас расходимся по домам. Где-то часик-два он поварится. И затем всю ночь это будет откисать. Потому что здесь почти 100 литров воды. Еще вниз я накидал галышей, так называемых камешков этих, которые очень хорошо тепло держат. Поместился блок цилиндров, головка блока, алюминиевый ресивер, впускной. В общем, все запчасти позакидывал сюда. Подключил тен, точнее 2 тена. Так, смотрим, какое у нас напряжение. Почти 200 вольт. Сейчас чуть нагреется и будем один включать. Ну, посмотрим по обстоятельствам. — 60 градусов. Так как мы его заранее включили, этот аквариум, то он уже нагрелся до 60. И сейчас немножко подостынет, так как блок холодный и все остальное. Ну, а утром уже посмотрим, что у нас получилось. По вытяжке были вопросы по вытяжке. Значит, вот она, наша вытяжка большая, так называемая ляда на чердак. Ну, я думаю, часть вредных вдыхаемых в воздухе гадостей всяких через нее выйдет. А вот этот мойка высокого давления, так называемая, где я керхером грязь потом буду сдувать, здесь тоже снабжена. На улице там вытяжная труба идет, здесь тоже все открыто, и сюда тоже хорошая тяга, и тоже часть вредного воздуха у нас выходит. Всю ночь тены были выключены, 50 градусов, утро, 8 часов. Значит, что у нас получилось? Земля осталась, она уже во взвешенном таком состоянии. Сейчас керхером дуну, мойка высокого давления, и все поотлетает. Все вот эти нефтяные отложения уничтожены. На блоке цилиндров запотело трошки. То же самое видим внутри. Чистый металл. Ну вот здесь еще осталось, но оно сейчас отлетит. Блок цилиндров после аквариума и мойки высокого давления. Немножко пооставалось на стеночках, но по сравнению с тем, что было, кусок грязи. Так, теперь подключили, проверяем каналы в воду. Посмотрим, нет ли забитых каналов. Включай, Серега, напор. Так, иди закрывай вот эту боковую. Вверх. Вверх. Есть? Есть. Так, везде у нас струйки хорошие. Забитых шеек нету. Затяжка головки блока без динамометрического ключа обычно вот с таким вот последствием приводит. Видим, какая талия на болту. Половину болтов придется заменить. Единственная новая деталь, запчасть здесь была стартер. Даже еще вот ценник. Это к нему приклеенный. Новенький. Ну и тут нас ожидал подвох. Да. Был стартер прикручен на самом верхнем и на самом нижнем болтике. На Потом одном был прикручен болтов, Саш. на нижнем? Да, и все. А тут вообще не было болта? Да. Да, А этот обломанный. да. Единственный болт нижний, который я с ямой откручивал. Сейчас будем высверливать, выбивать, нагревать. Тянули Такие здорово. укладыши. Вот, посмотрите, пятнистые, как леопард. Надо замерить шейки коленвала. Шатунные, коренные. Вот видите, какой износ.
Значит, это или постель, крышка, или же коленвал так проточен. Замеряем шатуны. Выставляем 51-34 размер под коренные, под шатунные. И проверяем. Выставляем зазор 51-34. И вот, смотрите, показывает 0. Ну, не совсем 0, там немножко увеличено на 100. И в сторону его. Так, теперь еще следующий 51-34. В большую сторону он может сколько хочешь. Вот. А вот в меньшую никак. Не хватает больше, потому что размер выставлен. Так. Вот показываю. Точно. 51-34. Ну, тут соточка. Разница. Теперь шатун поверни наоборот. Вот так. Ну, почти 1,5 сотки. Так, и теперь, чтобы палец не вылез, значит, 21,98 под палец. Но для того, чтобы быстро замерить размер под шатуне, под палец, сделали такой палец, вот, который сразу показывает, есть ли какой-нибудь дефект в отверстии под палец. Он зажимает или выпадает. Вот. А теперь выставленный размер с натягом где-то 2 сотки. Проверяем отверстие под палец поршневой. Вот 2 соточки. И в вертикальном, и в горизонтальном положении. Вот. Одинаково. Нету эллипса. Самое главное, чтобы он всей поверхностью прихватывал палец. Кривых не было шатунов? Ну, я не проверял еще, проверил на размер. Ну, потом на гнутый, не гнутый. Там у нас по 4 вроде как. Нет, по первому, Саш. Первый. По 4 там просто увеличенный размер. Продолжаем капитальный ремонт двигателя. Блок цилиндров отвезли токарю-расточнику. Коленвал тоже, он же его и шлифовать будет. Следующий ремонтный размер. Там он сильно поцарапанный. На призмы поставим. Какой-то ремонт был, но что-то неудачный. Как-то или плохо проточили, или вкладыши такие. В общем, поцарапало вал. По втулкам, чтобы немного сэкономить на запчастях, вместо дорогущих втулок из латуни, марганцевая латунь LMC, этот же производитель курский делает еще и чугунные втулки. Вот у меня комплект для показа. Это для классики. Для 8 я с чугуна не ставлю, так как там втулочки коротенькие. На классике там она длинная, ее хоть из чего сделай, ресурс будет очень большой. А на 8 эта втулочка в 2 раза короче, и на выпуске она очень быстро изнашивается. А вот эта марганцевая латунь, она ходит нормально.
но чуть ли не в два раза дороже она. Ну и тут также видим круг с нижней части, чтобы затравливалась втулка правильно, чтобы не перебить буртик, колечки эти стопорные не ставятся, и чтобы не соскакивали никакие сальники оперативные, поддельные, то на конце ёршик видно на впуске и на выпуске. Разворачиваю их 8022, 8029. Такие вот разверточки. Продаются часто в магазинах автозапчастей. Так, дальше. Здесь уже сапун выведен был, я вам показывал. Двигатель уже душился картерными газами. Здесь стоял поролон какой-то. И также вот можно увидеть вращающую эту часть, сапун. Здесь вот внутри идет канал под низом и сюда выходит. И также сюда попадает пыль и все остальное. И происходит износ поршневой. Отдадим сейчас, поедем к сварщику, заварим. Обломанную шпильку на стартере выкручиваем. Это Тут, скорее всего, болт был, не шпильки, да? нет, да, пацан. Тут были болты. Засверливаем отверстие, экстрактор, желательно качественный, это у нас германский. И мы его как бы вкручиваем, он вкручивается вовнутрь, но на самом деле откручивает резьбу, как против часовой стрелки, тут эти фаски нарезаны. Риски.